Хай-хай, с вами Азим. И мы будем сегодня делать сигнализацию для сейфов в маенкрафте по кредите 1.0.0. И меняем режим игры. Вид лица. Нам нужны доски, красный порох, красный факел, земля и повторитель, и лампочки, и музыкальная шкатулка, и сундук. И начинать будем делать с отсюда. Ставим два сундука. Сюда доску. Доску. Сюда одну доску. Сверху ставим факел. Я не туда сторону. Если что, сюда. Потом и в эту сторону тоже доску ставим, как на второй. Но здесь поменяю и ставим землю. Делайте как я. Ставим редстоун. Извините. Я ошибся. Вот. Ставим вот так. И с этой стороны редстоун. С этой стороны опять как. Повторяйте за мной. Так, вот так и так. Сюда красный факел. Проводим вот так. С этой вот так. Вот так. И с этой стороны ставим вот так. Нажимаем на 2 раза. Потом с этой стороны тащим редстоун. И в эту сторону ставим музыкальные шкатулки. Извините. Неправильно поставил. Ставим повторители. Ставьте повторители, чтобы не перепутать. И если у нас правильно получилось, испытываем. Вот. Сюда поставим фонарики. Вот. Почти повторяем за мной. Все. Что-то то не работает. Вот получается, как у меня.
Например, если кто-то подумает, что это ваш, сундук, подумает, что там что-то важное, и подойдет и подумает, сломать или не сломать. Конечно, он сломает, он грифер же. И сработает сигнализация и фонарики. Тупо спалевно будет, палевно. Можете что-то себе добавить. Если будете строить как у меня, будет очень палевно. Что-то я неправильно перепутал. Вот. Извините. Если у вас здесь механизмы такие будут, не закройте. Это будет очень палевно. Лучше закрыть все эти механизмы. Советую. Ладно, с вами был Азим. Подписывайся на канал. На мой канал Азим Делать. Хай-хай. Бай-бай.